Так, пушку-гонку в работу принимаю. Тут что-то жалобы на какой-то жесточайший, просто лютый скрип при торможении. Я думаю, это связано с трещиной на лобовом стекле. Ну, сейчас проверим. Так, пробег, где у нас пробег? Сколько у нас пробега? 34 тысячи. Так, свечи клиента. Ярик! Жесткий контент, как ты любишь. Колесо не болтается? Да, торможу. Право. Ну проверь. Я пердолю. Так, вот смотрите, это же машина с жесточайшим скрипом. Ну, тут ТО. Я в каком-то видео или в отрывке видео говорил, что при ТО вот так надо фары тоже проверять, потому что бывают либо вот эти, либо вот те болты. Я не знаю, с чем это связано. Может, когда-то их меняли, может, изначально они были не докручены. В общем, имеем то, что имеем. Видите? Вот эта фара. Ну, я вот его делал под капотом осмотр. Эту раз жестко, а ту чуть шатнул сразу. Слышу звук посторонний. Хотя фару проверил, она по регулировкам все четко. Как бы не сильно, но чуть-чуть. Чуть-чуть подоткручено. Ну, все. Один. Получается, один только нижний был. Все. Теперь все жестко. Ну, со скрипом уже будем в течение того разбираться, искать, что к чему и почему. Так, ну сделал предварительный осмотр. На дисках следов каких-либо повреждений нету. Тормозные колодки, фердо присутствует. Вот так вот колеса взад-вперед кручу, посторонних звуков нету. Хотя и вот этот пищащий, так сказать, звук, он проявляется, когда машина едет назад, нажимаешь на тормоз, он бик. То же самое и назад, когда видишь, нажимаешь на тормоз, то же самое, вот этот бик. Колодки вроде стоят правильно. Ну, я имею в виду наружнее и внутреннее. Так, ну я тут сейчас еще буду снимать колеса. При ТО, так сказать. Просто вот опять же, некоторые, ну так скажем, опытные механики, они иной раз, когда вот такие диагностики, они, допустим, как мыслят, они начинают, что-то искать, пытаться найти в тормозной системе. Бывает такое, что, как вот здесь, допустим, при нажатии на тормоз, такой вот своеобразный скрип, но этот скрип, он не обязательно может быть связан именно с тормозной системой, потому как у нас рычаг, он спереди, сзади на саленблоке, он имеет какую-то подвижность, потом коробка с двигателем, она тоже на, условно, подушках все это имеет какую-никакую подвижность, поэтому тут надо подходить более сказать. Получается, вы, когда нажимаете на тормоз, у вас инерция автомобиля, колеса, она направлена вперед. При нажатии на тормоз у вас колесо останавливается, но вес автомобиля еще вперед, поэтому у вас как бы рычаг тоже двигается. Сука. Так, парни, то колесо проверил, но я сегодня без камеры на телефон так поснимаю. Здесь тоже монтажку ставил, пошатал. Звуков посторонних нету, потому так плавно поворачиваю голову.
и мой взгляд видит звук, который у нас проявляется при торможении. Вот такая вот может быть беда с посторонним звуком, именно связанным при торможении. Так что не всегда надо лезть, я имею в виду в тормозную систему, надо как бы мыслить более широким спектром. Сейчас мы это дело вот тут открутим, вот здесь немножко на силиконе вставлю и ну сначала вот это вот сюда, потом все это обратно прибамбырю. Так, болтики алюминичкой смазал, здесь немножко силикона, все это дело забамбырил. Я точно не помню, по-моему 20 или 25 ньютонов вот эти болты. Ну я их динамиком слегка 20 щелкаю и все. И все. Звук, так сказать, локализован, ну в смысле найден и устранен. Но самое главное локализовать звук, найти именно источник. Во-первых, найти источник его возникновения, ну условно откуда он возникает, и иной раз найти, ну при каких условиях он возникает. Вот если с этим быстро разобраться, то вы, во-первых, и диагностику сделаете квалифицированно, и более быстро ее сделаете. Просто у меня такой случай был, я механика стажировал на 5-й, у них тут сзади, ну не условно с алюминиевым подрамником, задний сайлентблок немножко другой формы. И вот он, когда немножко там вырабатывается, при мелких нажатиях на тормоз, либо при мелких каких-то неровностях, такой тук-тук-тук-тук звук. Вот этот механик этот звук искал, ну, я не знаю, часа 4. Он всю подвеску перетрусил, все. Когда я ему сказал, что причиной этого звука является вот этот сайлентблок, он мне не поверил. Мы с ним сели в автомобиль, я поехал. Вот так с определенной скоростью едем, я вот так аккуратно на тормоз вот так раз нажимаю, и вот этот звук такой тук-тук-тук-тук-тук. Он говорит, ну почему? Он говорит, ну смотри, ты говорю, мыслишь как-то. Просто мы когда нажимаем на тормоз, суппорт прижимает колесо, ну, машина же по инерции едет. Мы когда колесо прижимаем, колесо, ну либо когда колесо наезжает на условно на лежащий полицейский, да, препятствие. Первое, что происходит, ну небольшой удар. И у нас вот этот весь рычаг, он как бы чуть назад. Вот так, ну, вверх и чуть назад. Движение у него. Получается, он на сайлентблоках, на передних, на задних играет. И вот, говорю, когда вот это вот движение происходит, у нас сайлентблок. На 7, кстати, первые, которые шли машины, у них тоже, там прям отзывная акция была. У них тоже при, по-моему, наезде на лежачий, в общем, когда колесо делает вот такие вот, ну вот рычаг, да, колесо делает вот такие движения, тоже, ну, своеобразный шум появлялся, там как скрип или как что. У меня даже клиент, я еще включал работал, клиент был, он аж с Геленджика приезжал, говорит, блин, я там на одну СОшку заехал, они все перетрусили, типа все нормально на вторую. Мне хватило буквально там 40 наверное, секунд, мы с ним, он сел за руль, там у нас за автоцентром Мерседес были такие лежачие полицейские, мы с ним проехались, я понял. Все, ну там по отзывной акции надо было именно снять рычаг и там нанести, ну все, помыть, почистить и нанести спецсмазку. Все, мы автомобиль загоняем на ремзону, я снимаю оба рычага, там все мою, наношу спецсмазку, ставлю все обратно, собираем, делаем повторный тест-драйв, все, звук отсутствует. Ну, хотя вот человек был, говорит, я там в 2 или в 1 или в 2 автосервиса заезжал, говорит, пацаны смотрели всю ходовку, все, говорит, нормально, сайлентблок. Ну, там как бы машина была свежая, не с бешеным пробегом. Так что, понятно, все это к механикам приходит, как говорится, опыт, как и половое бессилие, приходит с годами. Ну, просто, как сказать, надо просто уметь мыслить, именно как правильно делать диагностику и что может быть причиной того или иного звука, стука. Поэтому мне частенько там пишут в комментариях, блин, у меня то, у меня все. Но условно как бы я не Ванга и, ну,
не, так сказать, не контактируя с автомобилем, я не могу примерно даже предполагать, что может быть. Потому что вот условно, да, нажимаем на тормоз, звуки, писки. По идее, ну, я просто сначала смотрел тормозную систему, да, колодки, ну, феррадой есть, диски там бешеных каких-то царапин, ничего такого износа нету, ну, выработки как бы нету на передних, на задних я смотрел, колеса покрутил, звука нету, ну, иначе уже дальше как бы мыслить. А, кстати, у Toyota, я не знаю, как сейчас, вот раньше технология, ну, там у них на обучениях, технология диагностики именно вот этими тойотовскими методами, она, ну, и учила как раз таки механиков вот так, как типа мысли. Там даже была такая тема, как искать вибрации, типа так. Там даже вот ставили так индикаторы часового типа, крутили колесо, искали, ну, максимальную точку биения, ну, где оно больше бьет, потом диск и условно, ну, короче, очень интересная такая методика у Toyota. Я не знаю, как вот современная Toyota все это преподает, но вот еще та. Да хотя, я думаю, не особо там что изменилось. Так что продолжает ТО. Кстати, сейчас тут надо закрутить, это же еще не закрутил. Вот так вот, парни, бац-бац-бац, и нашли, да? Этот неприятный звук. На самом деле, я не знаю, как клиент с ним ездил, долго нет, но такой нерво, так сказать, раздирающий звук. Малейшее нажатие на тормоз, такой звук. Так что, как всегда, ремонтируйте свои автомобили правильно, используйте всегда качественные запчасти. Давайте, парни, всем счастливо, до новых ремонтов во всегда солнечном Краснодаре. Смотрите, что за пушка стоит. Ох, черный монстр. Жара на улице просто жесть. На денчика все. Пушка, гонка. Так, ну этот автомобиль прям полон контента. Смотрите, парни. Иной раз, как не иной раз, в некоторых, под некоторыми видео просто появляются такие комментарии. Ну, когда, допустим, я выкладываю ролик там с определенным, ну, с определенной темой. И бывает такое, что мне какой-то там человек пишет, что Дэн, а как это или как то? Хотя я точно помню, что, допустим, ну, в ролике я ну, либо оговаривал, либо показывал. А я, ну, скидываю человеку временную метку, допустим, там 2:36 и отправляю, ну, в ответ на его комментарий. И иной раз пишет: о, круто, типа, и человек пишет, типа, я просто смотрел перемотками. Но смотрите, я никого никогда не заставляю, всегда выбор за вами, но в процессе работы бывают, появляется такая, ну, скажем, отрывки каких-либо работ, которые, ну, там могут составлять там 1,5-2 минутки. И как бы делать с этого полноценное видео, ну, я не вижу смысла. Поэтому я вот эти вот какие-то огрызки, отрывки, или как их назвать, я могу ну, допустим, когда я монтирую какое-нибудь там видео, там, не обязательно большое, небольшое, которое там, ну, условно, там больше 10-15 минут, я могу вот эти отрывки вставить либо там в начале, либо в конце, либо в середине, ну, смотря как получается. Просто есть, ну, уже смотря, когда монтирую видео, допустим, смотрю, где это уместно будет, туда и пытаюсь ставить. Так вот, я о чем хочу сказать. Недавно был комментарий, я еще, когда в ключе работал, что-то я делал по машине, и в это, я даже не помню, что за видео, и в это видео я вставил кусочек, где я рассказывал про на Octavia 7, про вот этот вот датчик ну, уровня подвески, либо дорожного просвета, что они скрипят. И, по-моему, уже спустя год или больше, человек, ну, после выхода, по-моему, того видео, человек написал мне в комментариях, типа, Дэн, спасибо, я, говорит, мучился, ну, искал этот, там, условно, писк, виск, я не знаю, как он там писал, и, типа, благодаря только тому, что посмотрел твое видео, я, говорит, загнал на яму, снял вот эту вот косточку, ну, ее можно полностью снять, да, я ее там почистил, помазал, и все, говорит, проблема ушла. Так вот, я склоняюсь к тому, что, ну, кто видео смотрит целиком, те вот, ну, те условно могут
Но могут увидеть вот такие какие-то отрывки. А кто вот смотрит кусками, ну, дело за вами, как бы я же говорю, я никогда никого не заставляю просто. Я бывает вставляю в видео, допустим, может быть видео замена свечей, а там какой-нибудь интересный писк, шум, гам. Не обязательно. И не в каждом видео, но может быть. Я иной раз даже про вот эти кусочки забываю. А потом, когда сажусь, когда какое-нибудь большое видео монтировать, и оп, смотрю, у меня какой-то кусочек, я пересмотрел, о, вроде прикольный, ну надо же как бы показать. Вставляю, и как бы видите, ох, ё-моё, эти кусочки как бы работают, но они работают для тех, кто смотрит видео целиком. Так вот, это Октавия, где у нас была вывернута, как ее, ну, крепление глушителя к подрамнику. Ну, смотрите, вот эта косточка. Кстати, сейчас я вам скажу пробег и год. Пробег 37 800, год 19. Ну, тут, опять же, да, видно по качеству обслуживания колеса. Опять не снимал, а сбивал. Вот это, опять же, косточка. Когда сидишь в автомобиле и едешь по определенным неровностям, то вот этот звук, он, в общем, он в машине слышится, как будто ты едешь на, я не знаю, какой-нибудь колеснице, там, в каком там они веку, в 18-м, 17-м были эти колесницы, вот они ездили, вот такой звук. Ну, чтобы это все дело в идеале сделать, это надо, ну, я либо две отвертки брал, либо клипсодер, и аккуратно, потому что вот эта штучка, она пластиковая. Условно, вот эта ножка алюминиевая. Все это дело снимается. Ну, самое главное, аккуратно вот здесь сверху, чтобы не отломать, либо не вот эту ножку не сломать, либо вот там этот шарик не отломать. Ну, в идеале, конечно, все это дело снять с машины. Ну, я условно, когда, ну, так скажем, либо это надо согласовать за отдельную плату, чтобы клиент, ну, заплатил, чтобы я это разобрал. Но, как бы не все, так скажем, либо богатые, либо хотят платить, ну, как бы чисто на халяву я делаю вот так. Я просто беру шприц, у меня вот эта вот смазка для тормозных суппортов, и я ее вот в эти вот места так вот наношу, размазать, потом вот так, ну, с обоих сторон только надо. Что я выключил телефон. Не везде подлезешь. Опа. И все, и вот так начинаю разрабатывать. То же самое делаю сверху. Повторюсь, в идеале, если вы хотите все это прям четко сделать, там надо снять эту косточку, там все почистить, ну, условно, от этой пыли дорожной, от песка какого-то, смазать и заново собрать. Ну, для тех, кто экономит, мы делаем вот так, чисто от души. Многие там, Денчик, хотим к тебе. Вы же имейте в виду, ко мне приехать, это надо доплачивать еще за 4 кольца. А тот, кто, я говорил, тот, кто когда-то связывался с владением Audi, знает, что переплата за 4 кольца не маленькая. Вот так вот, в общем, надо разрабатывать. Ну вот сейчас даже, смотрите, условно, я там несколько раз пошатал, уже ну, какой-то звучок остался, но такого прям бешеного уже нет. Ну, это опять же надо. Бывает, сначала надо попшикать типа ВДшкой. Но это, говорю, это я так делаю, когда, ну, условно, эта работа там хоть как-то оплачивается. Потому что, ну, в ТО не входит вот это вот все смазать там. Найти я могу найти, сказать, а дальше, если человек согласится и ну, эта работа будет оплачена, я, естественно, сделаю по-другому.
бесплатно, вот, только вот так. Нанес, это, как говорится, в подарок. Так. Ну что, тест-драйв после проведенного ремонта. Все, вот любое торможение, вообще звук малейший даже отсутствует. Вот была беда, получается, в том, что где-то задели глушителем об что-то. Глушитель вылез из, так сказать, посадочных мест в подушке, ну, в резиновом демпфере, либо подушке, можно по-разному это все называть. И получается было соприкосновение металл с металлом, что и создавало данный очень неприятный звук. Все. То вот сделали, звук нашли, устранили. Пушка гонка.